Доброго вам воскресного дня, возлюбленные Господи, братья и сестры! В этом году Православная Церковь празднует большой юбилей – 700 лет со дня рождения святого преподобного Сергия Радонежского. Память этого великого мужа совершалась 18 июля и будет совершаться на этой грядущей неделе. 8 октября. Архимадрид Кирилл Павлов, духовник Святотроицкой Сергиевой Лавры, говорил в своей проповеди. «Полюби преподобного Сергия, он был русский в душе, полюби его искренне, и он полюбит тебя». И на самом деле жизнь преподобного Сергия Радонежского была вся посвящена вере и Отечеству. Известно, что он родился в Ростове в 1314 году. Родители Кирилл и Мария при рождении дали сына имя Варфоломей. Но уже до рождения были знаки особые от Бога, что сей младенец родится удивительным человеком. Так, когда мать святаго Сергия Радонежского, будучи беременна, молилась на божественной литургии, младенец громко во всеуслышание три раза крикнул из чрева. Первый раз это было на чтении Святого Евангелия, второй раз на Херемимской песне и третий раз после возгласа Святая Святыня. Известно, что э, по рождении отрок Варфоломей отличался особо благочестием, но ему не давалась грамота. Ему было явление ангела в виде старца, который дал ему святую просфору, которого Сергей Радонежский привел к себе домой, для того, чтобы тот потрапезничал. И когда старец сказал Варфоломею, читай молитву перед началом трапезы, и тот, смутившись, сказал, что я безграмотен, меня не получается. Но старец сказал, читай смело. И отрок Варфоломей начал громко и внятно читать молитвы и псалтит. И в скором времени он окончил обучение одним из первых по успеваемости. Но вот это событие оказало огромное влияние на ее отроческую душу. И он еще более усилил себя в молитвах, а когда вырос и спросил благословение и удалился в. Радонеж. это недалеко сейчас от Москвы, он ушел недалеко в глубокий лес и затворился в лесах. Это событие произошло в 1337 году. Там он себе построил сам, собственноручно, келью и построил небольшую церковь, которую митрополит московский, когда приехал в этот лес и увидел, как подвязается Сергий, осветил храм в честь Святой Троицы. Самого Варфоломея митрополит постриг с именем Сергия и затем рукоположил его во священный сам. И таким образом преподобный Сергий Радонежский начал в лесу свои великие подвижнические труды. Ежедневно он совершал божественные литургии. Много времени проводил в молитве и в посте. В скором времени вокруг него образовалась монастырская община, потому что пришли ученики и просили рядом с ним поселиться. И Сергий Радонежский являл собой образец молитвы, поста, труда и нестяжательности. Однажды преподобному Сергию было явление, когда он услышал голос ночью, выглянь Сергий в окно. И он, выглянув в окно, увидел в звездном небе огромное количество птиц. И сей глаз сказал, что столько же Сергий будет у себя учеников. И на самом деле многие ученики преподобного Сергия Радонежского потом в дальнейшем сами стали монахами, священниками и игунами, монастырей, выйдя из всей обители, они основали множество монастырей вокруг Москвы и по всей земли русской. А сейчас э, лавра преподобного Сергия Радонежского является светочем всей русской церкви, потому что там находятся московские духовные школы, одни из лучших школ в русской церкви, которые постоянно готовят пастыри, священнослужители для Русской Православной Церкви. Преподобный Сергей Радонежский, молясь о мире, тем не менее не уходил окончательно от всего мира. И заботы, переживания русского народа были и его болью, и его заботами. Известно, что именно к нему за благословением накануне Куликовской битвы приехал святой Дмитрий Донской. И преподобный Сергий предсказал князю, что будет великое сражение, что многие войны погибнут, но что Господь Бог дарует победу. И дал своих монахов, которые раньше были воинами, в помощь святому Дмитрию Донскому. И известно, что когда шла битва, то преподобный Сергий непрерывно морил, молился, стоял на молитве, молился к Господу Богу. Ему было от Господа везение, что русское войско одержало победу. Известно, что преподобный Сергей Радонежский по своему смирению отказался от митрополитчего сана. Когда святой митрополит Алексий почувствовал, что приближается старость и скорая кончина, то он приехал к Сергию Радонежскому с просьбой, чтобы тот взял на себя ношу митрополита. Но тот по смирению своему отказался на преподобный Сергий Радонежский творил множество чудес, и он сподобился явление Пресвятой Богородицы. Однажды, когда он молился со своим учеником Михеем и воскликнул, что все чистой гряде, и осеял великий свет, и явилась Божья Матерь с двумя апостолами Петром и Иоанном, которая долго беседовала с Сергием Радонежским. А ученик Сергия преподобный Михей все время находился как бы в каком-то оцепенении, в великом восхищении, и затем потом рассказал об этом чудесном явлении. Преподобный Сергий Радонежский совершал множество чудес. Однажды он даже у одного человека воскресил единственного сына, когда тот нес на руках больного сына, спешил в обители преподобного Сергия, и младенец по пути умер, представился, и очень отец печалился, и решил хотя бы погребение совершить в всей обители. И подойдя к воротам, встретив преподобного, услышал от него, что не переживай, не бойся, твой сын будет жить. И преподобный, взяв на руки отрока, долго молился, и отрок ожил. Известен также один случай с исцелением бесноватого вельможи. Один вельможа, в него вселился демон. Он заболел тяжелым недугом, беснованием. И в самом деле, когда его привели к Серге Радонежскому, Сергий Радонежский вышел, неся крест в руке. И как только вельможа это увидел, он вдруг вскрикнул и плюхнулся в лужу, которая рядом была. После того, как Сергий прочитал молитву и окропил больного святой водой, без вышел из всего человека. И затем все вельможа рассказывал, что когда он увидел всего преподобного мужа, а в руке крест, то от креста исходил как бы какой-то огненный стол, как пламя. Так что вельможа, вернее демон, там да, в нем испугался и подумал, что сейчас это пламя его обожжет. Поэтому быстро залез в лужу, в воду, чтобы как-то уберечься от этого пламени. Много раз, когда Сергий Радонежский совершал богослужение, люди видели сослужащие ему ангела. А однажды, когда он молился, то в момент схождения Духа Святаго на святую чашу, на святые дары, все видели, как святая чаша наполнилась великим сиянием. Мы видим, что Сергий Радонежский всю жизнь отличали – близость к народу, простота, доступность. Но еще очень важный, отличительный момент, которому все мы с вами должны учиться, это то, что он в первую очередь заботился о духовном. В первую очередь он ставил свои цели борьбу со страстями, накопление духовного богатства. И Господь Бог украсил его великими духовными добродетелями, так что он на самом деле именуется сейчас игуменом земли русской. Поэтому придем с вами в этот день в храм и вознесем молитву к проподобному Сергию Радонежскому. Напомню, его память совершается 8 октября. Всем вам желаю Божьей помощи и ангела-хранителя.